так вот вовнутрь ни в коем случае делать нельзя. Это стандартных пару элементов, которые позволяют вам подключить все аккуратненько. Говорю, дай бог, чтобы производители стремились к такому качеству продукции. Это хорошо, когда у вас возникает вопрос, а хуже, если у вас не было. Всем привет, с вами Дмитрий Михайлов, вы на моем канале Комментбай. Сейчас я нахожусь на одном из объектов, где установлена банная печка в чугунном исполнении и керамический дымоход. У заказчика, который я сейчас работаю, стал вопрос, а как подключить печку банную правильно к керамическому дымоходу. Есть определенные вопросы, которые возникают перед вами, когда вы делаете подключение. Это хорошо, когда у вас возникает вопрос, а хуже, если у вас не было. Почему хорошо? Объясняем. Дымоходы керамические должны собираться не по дыму, вставляться вовнутрь, а по конденсату. То есть, если мы возьмем здесь, у нас стандартный патрубок 115 мм. А керамические дымоходы, как правило, идут там 120-140 мм. Но на банной печке я вам, конечно, советую ставить больше диаметр, чем меньше. Об этом я буду говорить немножко позже, не в этом видео. В этом видео стоит вопрос, как подключить дымоход. Вот так вот вовнутрь ни в коем случае делать нельзя. То есть вы покупать можете, с чем я сейчас сталкиваюсь постоянно. Покупает клиент в не специализированном магазине дымоходов, а просто в огромном магазине банных печей покупает печку. А у него уже керамический дымоход стоит. И он спрашивает, а как подключить дымоход? А ему говорят, да просто вставляете вовнутрь, возьмете герметиком, замажете и все. Да, вы такие делаете. И что происходит в дальнейшем? В дальнейшем происходит следующее. Вот я вам сейчас фотографию оставлю. Что происходит потом? Просто выходит тройник из строя, он трескается. Потому что ни в коем случае нельзя устанавливать дымоходы по дыму керамические, если у вас дымоход. Когда вы состыковываете керамику с нержавеющей стали. Ни в коем случае. Это запрещено. И самое, что меня поражает, что в этих же больших огромных магазинах стоят дымоходы керамические, и у них на витрине они собраны по дыму. Здесь у нас дымоход керамический 140 мм, и дальше через комплект подключения я перейду на 115 диаметр. Еще один вопрос, который здесь будем мы решать. Смотрите, у нас ось немножко смещена. Вот наша печка установлена, и ось она уходит на пару сантиметров в сторону. То есть буквально играет пару сантиметров. Стандартным углом 90 градусов у нас не получается выкрутить. Смотрите, существуют такие вот переходники, когда вы будете заказывать продукцию, если будете шинелем работать, потому что они закрывают эти вопросы под ключ. У них есть опыт, как это делается. У них есть комплекты для потребителя. То есть это стандартных пару элементов, которые позволяют вам подключить отопительный прибор, в данном случае банную печку, к дымоходу. То есть здесь вот ставится стандартный переход. То есть здесь, правда, у них 115 нет, у них 120 идет, 120 минус. У нас на патрубке, когда мы поставим переход, потому что здесь 120 минус, там 115, будет зазор. Существуют вот такие вот керамические шнуры, при помощи которых я этот зазор уберу. Все. И дальше вся система у нас будет собираться по конденсату. То есть компания уже давно решила, что только система собирается по конденсату. Здесь об этом можно много разговаривать, что подключение можно сделать было и по дыму. Да, можно было сделать и по дыму, но компания так решила, и, наверное, я с ними соглашусь. Вся нержавеющая сталь из IC316, толщиной металла 1 мм. На каждой трубе, на каждом элементе есть определенные маркировки, где все черно по белому написано, какая марка стали, какая толщина, какой диаметр, где произведена. То есть, это уровень, друзья. Здесь никакого обмана у вас не будет. Переходник 316 нержавейка используется. И толщина металла, конечно, 1 мм. Поэтому я не все, кстати, вот этот вот шнур, он в комплект подключения не входит. Это я уже сам привожу, потому что я знаю эти вопросы, которые могут возникать. И знаю, с чем работать. Также не входит сюда вот такая вот юбка. Это кольцо уплотнения. Хотя у компании Шидель она тоже есть, но я ее не заказал. Она не идет в комплекте. Это тоже отдельный элемент покупается. Для чего? Для того, чтобы вы, когда делаете отверстие в плитке, в отделочном материале, или вам надо закрыть как-то вот это вот расстояние, которое остается между трубой из нержавеющей стали и самой плиткой. Об этом я вам покажу, я вам обязательно покажу. Смещение, которое у нас есть, мы будем регулировать вот этим углом. Угол просто фантастический. Вот посмотрите, у нее вот этот поворот, он весь гуляет, да? Никакого хомута стяжного здесь нету, никакой защелки нету. И плюс это также все собирается по конденсату. Это очень огромный плюс, потому что у меня бывали польские
такие вот сегментные элементы, они собирают что по дыму, что по конденсату. И когда ты ставишь его на газовых котлах, то здесь вот подтекает конденсат со всех сторон. Здесь тоже это не исключено, но, по крайней мере, здесь минимальные риски для того, чтобы у вас конденсат потечет. Это, кстати, комплект очень тоже удобно использовать при подключении газовых отопительных приборов. Потому что здесь вот вся система собрана в сегментах тоже по конденсату. Видите? Вот это сегмент по конденсату, по конденсату, по конденсату. Это очень важно, я этому уделяю большое внимание. Ну и самый сейчас дорогой сегмент в этом во всем комплекте, это вот такой переход. Переход идет цельнотянутый с одного диаметра на второй, у нее несколько прокаток, то есть если уже загнаться, здесь вот можно хомуты использовать дополнительно, но они здесь не нужны. И вот самое важное, что здесь, видите, вот керамический шнур, керамика должна войти вот сюда, вовнутрь. И вот только с таким подключением вы можете гарантировать какую-то, давать гарантию человеку. Ну а если вы сами конечный потребитель, то вы должны понимать, что металл имеет свойство расширяться, чугун имеет свойство расширяться. И вот везде, где-то идет расширение, труба может просто приподняться, раз, и плюс удлинение еще может быть. И что у вас в результате произойдет, если вы ставите вовнутрь дымоход? Он у вас просто отрескается. И сейчас это, скажу так, проблема, наверное, номер один. Все, друзья, я сейчас буду подключать, вы будете смотреть, будут вопросы здесь. Один из вопросов, то что здесь уже сделана, конечно, отделка, это не очень хорошо, поэтому сейчас будем навесу вешать, чтобы пыль не пошла, потому что надо будет обрезать, вырезать кусок плитки керамической, не знаю, гресс это не гресс, но может быть просто керамика, как она подастся. Но пыль какая-то будет, поэтому сейчас я закрываюсь и начинаю работать. Видите, вот этот люфт есть, его достаточно, он где-то около 1 сантиметра. То есть это довольно важный элемент. Стандартное подключение, говорю, с учетом опыта, то, что делает Шидель, это, ну, нам повезло. Потому что, говорю, лет 10 назад это вообще это умудривали, не знали, как подключать, что подключать, кто-то вовнутрь, кто-то снаружи. Кто там в Европе был, увидит этот переходник, там он отдельно очень дорогой на тот момент был. И там просто за валерьянку хватались. Ладно, друзья, работаем дальше. Вот это, наверное, один такой из этапов, которых довольно тяжел. Ну а теперь подгонка будет. Снова же герметики, нигде термостойки здесь использовать не надо. У Шиделя такая состыковка идет, что речь о герметиках даже идти не может. Вот, грубо, 2 элемента трубы. Если мы возьмем плюс-минус, то есть она так заходит с натяжкой, такой легкой с натяжкой. Ну, монтажники меня поймут сейчас. Все. Жестко, ровно. Здесь никаких свищей нету. Все аккуратненько. Говорю, дай бог, чтобы производители стремились к такому качеству продукции. Ну и на самом деле будет это очень тяжело сделать. Даже на современном предприятии здесь надо переналаживать производство. Потому что эти вот соединения, они классные. Еще заказчик попросил такую волшебную сетку одеть. Здесь она тоже со временем может быть подняться вот так вот выше, ниже. Это уже камнями ложится для того, чтобы излучение меньше от трубы было. Но это тоже приятно довольно. Потому что когда много излучения не нужно, оно нехорошо. Ладно, друзья, пожелайте мне удачи. Еще раз хочу обратить внимание, обращайтесь именно в специализированные магазины по продажам дымоходам. Специализированные магазины, если вы обратились в банной тематике, то посмотрите хотя бы, чтобы у них на витрине стоял комплект керамического дымохода. И снова же, чтобы было подключение, как вот в моем видео, наружу, не вовнутрь. Только благодаря этому вы сможете быть уверены хотя бы, чтобы люди знают, что они продают.
К сожалению, даже если витрина есть, это тоже ни о чем не говорит, потому что я в Минске на витринах вижу, когда подключение делают вовнутрь дымохода. Почему? Потому что у них нету просто таких вот элементов, и они довольно, ну, дорогостоящие, да. Если будем сравнивать с стандартным комплектом дымоходом, там полметра в сравнении, да, полметра, угол 90-25 сантиметров. Сколько это стоит, да, не так дорого. А вот если вы возьмете вот этот комплект стандартный подключения, да, вы переходник покупаете, вы покупаете две вставки, вы покупаете вот такой вот сегмент поворотный, сегментный угол, благодаря которому сейчас мы вот могли выставить. Если бы он был бы ровный, я бы его не выставил бы. Не смог бы этого сделать. Так я развернул, докрутил то, что мне надо, и сделал врезку. Ну, еще, конечно, обращаю внимание на то, что здесь я использовал керамический шнур, термошнур для дополнительной герметизации. В стандартном комплекте его нету, как и нету этой юбки. Но, говорю, у Шиделя есть еще такие свои манжетки. Поэтому все, друзья, монтируйте дымоходы правильно, обращайтесь в специализированные организации, кто продает дымоходы, кто монтирует дымоходы, и тогда у вас не будет проблем, и вы будете приходить в сауну и просто получать удовольствие. Потому что сауну делают для чего? Для того, чтобы получать удовольствие, здоровье, чтобы проводить с семьей большое количество времени. Все, всем хорошего настроения, до новых встреч, подписывайтесь на мой канал, в Инстаграм заходите, подписывайтесь.